Здравствуйте, дорогие люди! Вот мы начинаем подготовку к ритуалу. Сложили уже костер. Вот рядом лежат продукты. Сейчас Евгений будет их укладывать. Начинаем, наверное, с этого хлеба, сушек. А мы будем с вами разговаривать. Что мы делаем? Зачем мы делаем? Повторяюсь уже, что эфира у нас сегодня нет, потому что Викуся сегодня не может помогать. Она еще не до конца выздоровела. И мы, получается, вдвоем. У других соратников эти корпоративы. И они еще не на том уровне, чтобы понять, что важнее в жизни. Поэтому просто проводим ритуал сами. Почему проводим? Потому что так нужно. Потому что я знаю прекрасно, что делаю я и зачем я трачу каждый раз по такие суммы. В ритуал вкладываю самостоятельно. Потому что это моя лепта в спасение Земли. То, что могу, делаю. А для чего же мы это делаем? Первый день ритуала я вам рассказывала о том, что в эти дни Земля получает информацию из Вселенной, которая потом будет питать нашу Землю целый год. Год, который у богов считается одним днем. Вот один день богов — это наш год. Полдня белое, полдня черное. И вот что же нам должно принести сегодняшнее действие? Защиту, дорогие люди, и восстановление справедливости вселенской. Какой же справедливости? А той самой справедливости, о которой пишут великие эпосы Махабхарата, Титаномахия и все остальное прочее. Помните, кто читал, а кто только держал в руках, это уже люди, которым сильно повезло прикоснуться. Ну, как правило, никто не читал, а только рассуждают. Я все собиралась в роликах рассказать о своем опыте чтения Махабхараты, за которую я бралась несколько раз. У меня сейчас нет этой книги. Она куда-то делась несколько лет назад из моего дома. Я так подозреваю, что ее просто забрали с собой. Вот, но неважно. Можно прочесть и в интернете, и дело не в этом. Конечно, в интернете тоже другое чтение, но дело не в этом. Просто читать на том уровне моего мышления и понимания много лет назад, это было бесполезно. Это так, знаете, вот как читаешь Даниила Андреева, а там столько информации, ты половину не понимаешь, и на середине книги тебе просто становится, скучно, бесполезно, и ты дальше не читаешь. Вот, так бы было и при Махабхарате. Я не понимала ни этих названий. Они все очень сложные. Это теперь я знаю название этого оружия разного, которое там представлено. Я вижу эти аналоги, подделки сегодняшние. Уже больше я понимаю об этом. Я понимаю общий процесс вселенский, что происходило, о чем этот эпос. Уже вот сейчас я готова прочесть ее. Моя попытка, наверное, будет 10-я или 9-я. Но опять же, не важно, сколько попыток вы делаете. У каждой личности свои задачи. И не надо не стыдиться этого, а признавать, да, вот у меня такой путь. Ой, для чего же на сегодняшнем этапе вам нужно понять, что вам нужно понять из того, что я говорю? Что была война, колоссальнейшая, глобальнейшая война вселенская. И коренные жители Земли, асуры, были низвергнуты во внутреннее царство Земли. Может быть, я сегодня расскажу эту легенду о Бали. Вот как Юрий Немирович путает медведя с этим великим титаном, асуром, так и я, видите, тоже спутала. И вот именно внутреннему царству Земли мы сегодня и проводим этот ритуал. Последний день обращения к богам внутреннего царства Земли. То есть, а корешочек, да, для чего мы это делаем?
Вот это именно вы можете прочитать в Титаномахии и в Махабхарате. О том, как получилось, что коренные жители Земли оказались низвергнуты туда, во внутреннее царство Земли. Я хочу сказать, что мы ничего не знаем о своей Земле. Я вам рассказываю про инопланетных захватчиков, я вам рассказываю про летающие тарелки. Люди не раз видели, как эти тарелки планируют на воду и куда-то уходят под воду. И люди знают о подземном царстве. Но это всего лишь корка планеты. А планета внутри, она полая. Как, в принципе, и любая другая планета. И вот о строении этой коры тоже ничего не знаем. Мы не знаем о подземных городах. Главное все это потом вот перечислить, что мы сюда кидаем, потому что в прошлый раз что-то я даже забыла о том, что мы клали. Половина не сказала. Такие тут вкусные печеньки всякие разные. Так вот, ничего не знаем. И никто вам это не расскажет. А как подтвердить то, что мы должны знать? Вот как вот понять, правильно я делаю, неправильно я делаю? Ну, люди себе ищут какие-то подтверждения, просят богов дать какой-то знак. Вот так вот Юрий Вениаминович Гуманов, клади, все это переворачивай так. Это я с холодильника взяла и масло, и сыры, там остатки. Короче, все, что взяла, то взяла. Все клади. Капуста, орехи пособирала еще там. Вот. Так вот, тоже же человеку нужно знать для чего, потому что сила веры, она этим усиливается. И все мы люди, нам нужно подтверждение, нужен результат. Он нас питает, дает нам силы идти вперед. Ну а как же без этого? Естественно, хочется знать подтверждение. И вот как-то это рассказывал Юрий Леонидович, когда к нему приходили гимны. Когда он этот процесс только как бы шел, еще не была написана Адиведа. И вот он спросил у богов, видишь, Олеся, кладется твоя семя льна, видишь, да? Вот, и вон лежит крупа, что Венера прислала, сейчас уже положим. Он спросил задал в пространство вопрос, дайте мне подтверждение, если вы там есть внутри Земли, дайте мне подтверждение того, что я делаю, правильно ли я делаю, дайте знак. И Земля буквально там на следующий день начала внутри вибрировать. Была очень сильная вибрация. Как будто бы, говорит, изнутри шваброй стучали. И вот объяснение тому, что сейчас я скажу дальше, оно касается каждого человека из нас. Насколько мы бываем тупы, насколько мы бываем закрыты, и люди этого не понимают, пока не откроются. Но бывает, что открывается всю жизнь, и только под конец жизни человеку дают понимание того, что ты мог знать и видеть. Так вот, Юрию Леонидовичу повезло. В каком плане повезло? При его весьма проблемной вишутхе, которую мы слышим на каждом вебинаре, что кашляет и подкашливает постоянно. То есть там сильные удары были по вишутке. А почему? Потому что это путь к познанию. Это очень тяжелый процесс познания. Если вишутха закрыта, давай помогу, сам справишься. Если вишутха закрыта, то процесс познания, он невозможен. Вот. И земля гудит, он у всех спрашивает учеников, а вы слышите? Слышим. И тут до него доходит, что он же сам спросил, и ему дают знак. А до него не доходит, понимаете? Даже вот такого уровня человек и тоже не доходило. И вот за что я уважаю Юрия Ильича? За то, что не боится признаться в своей дурости. Да, мы каждый бываем дураком в свой момент. Признался и дальше пошел. Что тут такого? Вот. И он говорит, вот я мальчик говорит, уже большенький, да, а до меня не дошло, что это же мне, дураку, знак дают. И как только, говорит, понял, сразу эта вибрация прекратилась. Вот. И это показательный момент. Что вот когда познание закрыто, что тебе не показывай, ни хрена ты не увидишь. Вот. И убедился, то есть Юрий Вениаминович, в том, что боги внутренней земли есть, а так я их чувствую.
Я вот когда это упражнение изобретала, помните вот мое упражнение, кто получал у меня консультацию, я каждому прошедшему консультацию у меня даю небольшой комплекс своих упражнений, без которых вылезти из сегодняшнего морока и болезней, ну никак, ну никак. И те, кто делает, те не просто благодарят, а они воспаряют просто до небес душой в порыве благодарности за то, что было дадено. Так вот, упражнение, которое рассчитано на восстановление функции позвоночника и любых других проблем, особенно с вишудхой. Когда человек обязан мысленно растянуться и уйти ногами в центр земли, а головой за облака. И в таком состоянии происходит упражнение. И каково же было, ну, упражнение описывать не буду, конечно, сейчас. И каково же было мое удивление, когда на одной из встреч с Юрием Аминчем, проводя ритуал в земле, он сказал те же самые слова, а мы же не были знакомы, когда мне пришло это в голову, да? Я это упражнение записала. Лет за 5 до знакомства с Юрием Аминчем, я даже лекции его еще не слушала тогда. Вот, и он тоже сказал эти слова. Нужно, говорит, жить, как будто твоя голова в центре Вселенной, а ноги твои в центре Земли. Вот так должен чувствовать себя человек, живущий на Земле. А если он еще жрец, так это ему нужно постоянно испытывать. Так я так и живу. И вот эту вибрацию земную, нижнюю, я вот ее чувствую, понимаете? И вот я сегодня этот ритуал, почему я так к нему отнеслась, видите, как нам пространство дает? Не дали никого сюда сегодня, не дали эфир, потому что эфир, он не дает возможности сосредоточиться так, как нужно, проводя этот ритуал. И не исключено, что я не смогла бы вам это рассказать. Бывает, вот я собираюсь с мыслями к эфиру, бац, и все перемыкается. И я просто после эфира вспоминаю, что я хотела сказать. Так вот, несколько лет назад, когда я задала вопрос на вебинаре Юрию Емельевичу, так рассказывать-то можно о том, что вы нам говорите? Он говорит, ну вообще-то за это еще и убивают. Да, за вот эти вещи убивали. Ну вот на сегодняшний день я чувствую, что я могу и говорить об этом, и делать то, что я делаю, спокойно, потому что процесс идет, и стараются все, стараются в школе Шамшука своими методами, стараемся мы в школе Гомонова, да, то есть люди понимают этот процесс, каждый, конечно, по-разному, и методы разные, да не важно. Цель одна – спасти Землю и объединить эту нашу галактику, объединить эту связь с Солнцем, которую усиленно пытаются разорвать. Понимаете, настолько обширная тема, что я сейчас вот просто даже теряюсь, как прикоснуться, с какой стороны, потому что все эти куски информационные надо соединить, и понять их можно только, зная одновременно обо всех этих сегментах этого знания. А это не очень просто, это практически невозможно для людей с зашоренным мозгом сегодня. Вот я вам всего лишь сейчас рассказываю о том, что как получить веру в то, что мы делаем правильно. И вот эта вера – это краеугольный процесс в понимании как бы вашего дальнейшего пути. Краеугольнейший процесс. Ну и получаем эту веру. То есть я не просто верю в то, что я делаю верно, а я вкладываю в это деньги. А для человека сегодняшнего вкладывать деньги – это значимо. Я думаю, вы меня поймете. Почему мне не купить себе шубу? Вот как раз стоимость шубы – это провести 7-дневный ритуал. Это я вам говорю точно. Как бы там ни было. Потому что это так. И то время, которое я трачу на этот ритуал, оно тоже стоит денег. Итак, это я хочу уже начинать читать ритуалы, а Евгений куда-то отлучился. Сейчас я подожду, пока он придет, отключусь. Это будет, наверное, следующий этап, потому что полчаса и выключится запись. И будем с вами проводить.
и будем проводить. Вы знаете, что проходит такая информация со спутников. Вы часто видели, наверное, фотографии. Кто видел, кто нет, не знаю, но сам факт. Бывают такие фотографии, где из космоса видно, что в районе Ледовитого океана есть черная дыра. Также другие спутники фиксировали свечение из-под воды. Очень яркое. А мы каждый раз, славя солнце, говорим: слава белому солнцу Земли, слава золотому солнцу Земли, слава черному солнцу Земли. И вот внутри Земли светит белое солнце. А поскольку Вселенная едина, об этом солнце знает вся Вселенная. И мы почувствовали о том, что есть это солнце, исключительно получая информацию из информационных полей Вселенной, а не видя фотографии, понимаете? А только когда фотографии уже эти появились, и слухом, что говорится, Земля полнится, кто-то видел, сказал, начали все искать. Так вот, о том, что оно есть, я чувствовала еще 10 лет назад. Ну как это объяснить? Если ты учил в школе географию, да? Как это на голову надеть? Ага, записывай, а понимаешь, что это правда. Вот изнутри ты чувствуешь, как я говорю, затылком своим, да, всегда у меня там, если ложь, так у меня как бы там чешется. Извините, да, за подробности. Ну, вот такой метод с детства. Почему у меня на уроках истории считали, что у меня вши и водили к доктору. Это было смешно. Ну ничего, было Ахмадулины тоже из головы вши выпадали на всяких этих попойках. Так что не я одна, что называется. Юмор такой. И вот чувствовалось это, понимаете, что это правда. А какие могут быть пояснения? Нет, еще не открыто, не знание это ничего. А сейчас оно уже открывается. И наши паразиты, которые захватили планету, будем об этом после ритуала говорить уже, они, сволочи, пытаются все разделить и закрыть знания. Как проходы в Земле закрыты, так и знания закрывают нам. И говорят, что это ложь. И высмеивают тех, кто об этом говорит. Да нам по барабану, смейтесь, хоть обсмейтесь. Вот. Мы все равно знаем прекрасно, что и как. Это что она там подлизывает? Представляете, пришла? А там масло, творог был. Да, творожок остался на этом самом. Бедняга ты, да, творожка тебе не дают. Ай-яй-яй. Каждый день получает творог. Каждый день. И все равно что-нибудь упрет. То сыра кусок стащит, то... Ну, вот такая кошка. Молодая, наглая. Ну все, давай начинать, что ли? Сейчас Евгений уже идет. Идет уже Евгений. Начинаем ритуал у тех, у кого книга с Ар и Ари и дальше. Все боги внутреннего царства Земли. Вот, все. Сейчас начинаем, так что я тут сейчас прощаюсь и дальше будем снимать. До свидания вам.